Кто-то кашляет. Ой, посмотри, это ребенок кашляет в автобусе. Быстро, быстро, кондуктора позовите. Он сейчас нас всех заразит коронавирусом. Быстро, где он? Вот он уселся, посмотрите, какой сидит. Ты что кашляешь? Ты куда едешь? Тебе сказали дома сидеть. Какую учебу он хочет? А ну быстро, бабки, все бабки собрались. Все вместе давайте прогоним этого поросенка. Какой кашляет. Он еще не хватало нас этим птичьим гриппом, коронавирусом заразить. Куда он спрятался? Под сиденье залез. О, вот он вылазит. А ну быстро. Иди нафиг отсюда. Улетел, блин. Срочно выкиньте его. Уходи отсюда, давай. Бегом из автобуса срочно выбейте. Смотрите, быстрее, под сиденье залазит. А ну давай, паразит такой. Еще и без родителей сидишь, кашляешь тут и в поликлинику не даешь нормально съездить. Давай быстро, кондуктор, быстро разберись. Кондуктор, давай, выходи отсюда. Ты нас всех заразишь тут, паразит, блин. Ты че кашляешь, подонок? Давай быстро уходи отсюда. Ох, какой, блин, противный этот ребенок. Еще кашляет, здесь хочет нас поразить. Ай, блин, бегом убегаем. О, посмотри. А ну бегом отсюда, карантин, сиди дома на самоизоляции. Все, думаю, теперь ни один ребенок не будет ездить по автобусам. Дорогие друзья, ставьте лайки классы, подписывайтесь на канал. Всего доброго.